Сегодня мы открываем также самозавод, который находится в Кобыляцком районе. Этот завод стоял 4 года благодаря, наверное, также поддержке областного руководства, что они поддерживают все наши проекты, мы сегодня дадим первое право запустить Валерию Анатольевичу этот завод, который фактически ну, может давать 200 тонн в сутки. Это немало. Для любого района это, ну, это средства, которые там, это плечо, подвозки, логистика так называемая. Поэтому сегодня мы его запустим, и он будет работать на благо Кабуляцкому району, ну и ближлежащим там, все вам есть определенный там проект который включает в себе в районе там до 50 километров но у нас сегодня проект не закрыт мы в стадии еще ну, возможных там до получения финансирования потому что по 6 и по 9 месяцам будут пересматриваться финпланы поэтому сегодня говорить о сроках и о километраже я не стану